Ирина бережна оба родителя виноваты тем, даже как они сейчас в студии общаются, потому что сто процентов. Даже если сам ребенок, хоть это абсолютно взрослый мальчик, не посмотрит эту передачу, да, кто-то пощадит из родственников, обязательно найдутся соседи, друзья, одноклассники, YouTube существует. И сто процентов ребенок не будет очень хэппи видеть, как родители друг друга поливают грязью. И абсолютно независимый эксперт говорит о том, что дети находились в прекрасных и содержались условиях, как находясь и проживая с отцом, так и с мамой. Как я понимаю, сегодня уже речь не идет о лишении Родительских прав. Мама, и мы это все слышали абсолютно за то, чтобы отец имел полный доступ, принимал участие в воспитании. Скажите, пожалуйста, ну вот мне просто интересно, у меня вопрос к Александру. Вот идеальное решение ситуации для вас это только дети живут с вами и мама приезжает? То да, есть по-другому э... вы воспитывать детей не готовы, не согласны или Потому не считаете это э правильно? со слов ее я общаюсь, свободно захожу, прихожу, и она мне ни разу не открыла двери. Почему вы не открыли